Скажи друзьям, скажи знакомым, для вас открыт наш теплый дом. Прошу вас к нам, пока все дома, мы вас ждем. Здравствуйте, уважаемые родители и дети! Рада сегодняшней встрече с вами. Предлагаю вам сегодня интересно и с пользой провести время. Ой, кто-то к нам стучится. Ребята, отгадайте, кто же это? Летом серый, а зимой белый. Зайка! Правильно, Зайка! Правильно, это я, Зайчик. Здравствуйте, ребята. Здравствуй, Зайка! А ты почему такой грустный? Что случилось у тебя? Наступила зима, ну вот беда, снег так и не выпал. Задумался я поторопить зиму. Переоделся из серой шубки в белую. Может быть, снег быстрее выпадет, а снега все так же нет. Хитрая лиса-плотовка рядом ходит, а мне в белой шубке совсем негде спрятаться. Не расстраивайся, Зайчик. Посмотри, сколько у тебя много друзей. Мы с ребятами тебе поможем. Правда, ребята? Давайте Зайке нарисуем волшебный лес, зимний лес, где он смог бы спрятаться от лисы. Ребята, ну, конечно, зимой очень холодно на улице, и зайкам очень тяжело жить в лесу. Ведь они не делают себе запасов на зиму, как другие животные, а они добывают под снегом травы и ягоды, питаются зимой корой деревьев. Серая шубка зайца приобретает белый цвет и становится более густой и длинной. От хищников он прячется под снежным кустом, но для начала он очень хитро запутывает свои следы. Зайчики не так просты, как мы думаем. Они очень хитрые, подвижные и активные. Да, я такой, потому что люблю играть. Давайте поиграем с вами все вместе. Повторяйте движения за мной. Ребята, а чтобы помочь Зайке нарисовать зимний волшебный лес, нам нужно с вами превратиться в волшебников. А чтобы превратиться в волшебников, нам нужно произнести волшебные слова и выполнить волшебные движения. Вы готовы? Тогда приготовились. Мы друг другу улыбнулись, дружно вверх мы потянулись, вправо, влево наклонились и в волшебников превратились. Пальчиками поиграем, рисовать мы начинаем. Ну вот, ребята, мы с вами и готовы к волшебному творчеству. Уважаемые родители, для удобства, пожалуйста, помогите своим детям правильно расположить рабочее место. Обратите внимание на осанку ребенка. Для самой работы вам понадобится голубой лист бумаги, непроливайка, гуашь коричневый, белая, зеленая, кисти, салфеточка и также геометрические фигуры из пузырчатой пленки, круг и треугольник. Уважаемые родители, и обязательно возьмите с собой хорошее настроение. Берем лист бумаги голубого цвета. Берем круг и треугольник. Расположим их так на листе, как будут располагаться наши деревья. Расположили. Далее берем круг пузырчатой пленки.
покрываем его белой краской с помощью кисти, не оставляя пустых мест. Но прежде чем приступить к работе, давайте вспомним, как нужно пользоваться кисточкой. Кисть необходимо опустить в воду, а затем в гуашь. Но если воды много будет, то рисунок растечется, поэтому лишнюю воду мы необходимо убрать окраине проливайки. Теперь мы покрываем круг белой гуашью. Лучше сделать это на салфеточке. Наносим белую краску так, чтобы заполнить все участки круга, чтобы не было пустого места. Заполняем. Заполнили. Теперь мы с вами окрашенной стороной прикладываем на бумагу и прижимаем пальчиками так, чтобы у нас круг не съезжал. Аккуратно прижимаем. Молодцы. А теперь аккуратно убираем шаблон и кладем его в сторону. Первое дерево у нас получилось. Теперь мы сделаем то же самое с треугольником. Кладем его на салфеточку, берем кисточку. Но, ребята, кисточка у нас в белой гуаши. Нам нужно ее промыть. Мы ее опускаем в непроливайку и хорошо промываем. Промыли. Остатки воды мы оставили на проливайке. Теперь мы с вами набираем зеленую краску. Также заполняем наш треугольник зеленой краской. Заполняем его так, чтобы не было пустых мест. И это у нас будет с вами елочка. Заполняем аккуратно. Заполнили. Теперь также берем и аккуратно кладем его на бумагу и прижимаем аккуратно пальчиками так, чтобы у нас треугольник не сдвинулся. Прижимаем. Молодцы. А теперь аккуратно берем и убираем шаблон. Получилась у нас вот такая елочка красивая. Ребята, а что-то у нас не хватает. У елочки, у дерева. Правильно, у нас не хватает ствола. Нам нужно с вами нарисовать ствол. Берем кисточку, также промываем ее в водичке. Лишнюю водичку мы оставляем на непроливайке и набираем с вами коричневую краску. Коричневой краской мы будем с вами рисовать стволы. На кончике кисточки мы с вами набираем краску коричневую. Набрали. И будем с вами рисовать ствол. Ствол с вами будем рисовать тоненький. Вот такой ствол у нас получился у дерева. Нарисуем маленькие веточки здесь.
Так. Также нарисуем ствол у нашей елочки. Также закрасим его, чтобы елочка была у нас красивая, чтобы зайке понравился. Так, нарисовали. Ребята, а что-то смотрю на рисунок, он у нас грустный. Давайте ему с вами добавим снег. Промываем опять кисточку с вами водички. И набираем с вами белую краску. И будем тычками по всему рисунку делать вот такой снежок. Зайка же просил снежок, он не падал. А мы ему сейчас нарисуем вот такой снежок. Можно на елочке тоже нарисовать аккуратно. Также можно внизу тычками нарисовать. Лежит снежок на земле у нас. Вот сколько снега у нас получилось. Уважаемые родители, если у ребенка вызывает затруднение, то, пожалуйста, помогите своим маленьким волшебникам. Ребятки, но прежде чем нам приступить к работе, нам нужно с вами размять свои пальчики. Приготовили пальчики. 1, 2, 3, 4, 5. Будем пальчики считать. Крепкие, дружные, все такие нужные. Ребята, работаем не торопясь, аккуратно. За столом сидим правильно. Ножки держим под столом прямо, спинку ровно. Не наклоняем голову низко над столом. Какие же вы все молодцы! Как замечательно у вас получается! Молодцы, ребята, стараемся. Зайка, посмотри, какой красивый чудесный зимний лес получился у нас с ребятами. Теперь тебе будет не страшно и есть где спрятаться. Ребята, а вы сегодня были большие молодцы, настоящими волшебниками. Вы сделали доброе дело и помогли зайчику. Спасибо, мои хорошие помощники. Вы большие молодцы. Вы мне очень помогли. Но мне пора возвращаться в лес. На прощание я вам дарю свою песенку. До свидания. До свидания, зайка. Заинька, заинька, хвост пушистый маленький, ушки длинные, ножки быстрые. Зайка, это я! Прыг, прыг, зайка, это я! Скок, зайка, зайка, лучший мой дружок. Зайка, прыг, прыг, зайка, скок, поскок. Зайка, зайка, лучший мой дружок. Заинька, заинька, кушает морковь. Вкусно! Бегает заинька, очень-очень ловко. Зайка, прыг, Это я! зайка, скок, поскок. тоже я! Зайка, зайка, лучший Вот мой такой дружок. я. Зайка, прыг, прыг, зайка, скок, поскок. Зайка, зайка, лучший мой дружок. Уважаемые родители, рисунки своих детей вы можете прислать мне, и мы обязательно сделаем с вами красивую фото-выставку. Всем спасибо. До новых встреч! Скажи друзьям, скажи знакомым, для вас открыт наш теплый дом. Прошу вас к нам, пока все дома, мы вас ждем.